назвал проповедь «Окно в сердце Иисуса». И я надеюсь, что это будет благословением для ваших сердец. Дэвид Ливингстон, шотландский врач, исследователь и миссионер в Африке. Вот здесь есть такая иллюстрация с ним, беда его жизни. Его фраза «Если Христос Бог и умер за меня, то нет жертвы слишком большой, чтобы я мог принести ему». Эми Кармайкл, Индия, миссионерка из Ирландии, посвятившая 55 лет жизни в Индии, спасала девочек от проституции, давала им приют и любовь, отказалась от брака, комфорта и возвращения домой ради служения Христу. Ее высказывание «Дальняя любовь, которая ничего не требует назад, сердце, которое горит, но не просит награды». Хадсон Тейлор, миссионер в Китае, английский врач, миссионер, в молодости отказался от медицинской карьеры ради проповеди Евангелия в Китае. Он выучил китайский язык, носил китайскую одежду и жил как местный, чтобы лучше достигать сердца людей. Перенес тяжелейшие болезни, смерть жены и детей, гонения и бедность. Хотел еще про первого миссионера уточнить. У меня, когда открывалось, немного текст поехал. А здесь а, Дэвид Ливингстон. Интересный факт его жизни. После его смерти в Африке его тело было отправлено в Англию, но сердце по просьбе африканцев было похоронено в Африке в знак любви и благодарности. Представьте, как жил человек, что местные люди, африканцы, захотели, чтобы его сердце осталось там. Иногда читаешь эти истории о миссионерах в прошлом, и тебе кажется, что все это осталось там, в прошлом, что сейчас в современном мире так жить либо невозможно, или так вообще никто не хочет жить. Все строят свои жизни, как могут, делают их более комфортными для себя, для своих детей, для внуков. И это, в принципе, хорошо заботиться о ближних, и Писание учит нас. Если кто не заботится о собственной семье, особенно о своих близких, родственниках, тот отрекается от веры, став хуже, чем неверующий. Первое послание Тимофею, 5 глава 8 стих. Но, друзья, круг Божьей любви и заботы, исходящей из жизни верующего человека, он должен быть намного шире. Его Слово Божья миссия. Кто-то из вас скажет, у меня были такие дискуссии, э, но ведь это люди с особенным миссионерским призванием. И в их жизни так и должно быть. Они ведь миссионеры. Но смотрите, Божья миссия распространяется на всех людей. Если ты христианин, и Бог тебя не призвал в Африку, Индию или Китай. Твое горячее сердце Евангелие, и Божья миссия должно светить и солить там, где ты живешь, работаешь и учишься. Дома, на работе и в церкви. Мне надо кажется, что легче... Являть благодать за пределами церкви незнакомым людям. А в церкви мы можем быть чрезмерно строги друг к другу и не иметь благодати, например, в общении. И поэтому важно, наверное, даже проповедь отдельно когда-то сказать о соли и свете в церкви. Потому что мы часто говорим о соли и свете за пределами церкви. Я уверен, что все эти люди, о которых я упоминал в начале, что они читали Слово Божие и учились у Христа. Они не просто знали Его, они Его чувствовали, они думали, как Он, и действовали, как Христос. У Иисуса Христа миссионерское сердце. И если мы последователи Христа с вами, христиане, мы должны гореть миссией. У меня и у вас есть миссия. У меня и у вас есть задача, цель в жизни. И смотрите, оно выше, чем образование, еда, здоровье, жилье. Выше, чем жить в одной или другой стране. У меня есть миссия, ради которой я живу. У меня есть смысл, который больше других вещей в жизни. Я могу оказаться в тюрьме и там исполнять миссию. В принципе, вы знаете, что во время Советского Союза очень много верующих сидело в тюрьмах. И они оставались верны Христу там. Они проповедовали Евангелие там. Некоторые не вышли из тюрьмы никогда, они умерли там. Я могу стать инвалидом и могу исполнять миссию, будучи в таком немощном состоянии. Я могу быть на родине или за границей исполнять миссию. У меня может быть много денег или мало, я могу исполнять миссию. Я могу любые обстоятельства использовать, чтобы угодить Христу, за которым я иду. Я смотрю на Христа, имею с Ним близкие отношения. Я присоединяюсь к Его миссии. И я иду по Его следам. Я последователь Христа. И главный вопрос, куда ты меня ведешь? человек с миссией. И нам нужно смотреть на Христа. Иисус пришел спасти погибающих в грехах людей. От Иоанна, 3 глава, 16-17 стих, известные стихи. «Ибо так возлюбил Бог мир, что удал Сына Своего Единородного, чтобы каждый верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо не послал Бог Сына Своего мир, чтобы судить мир, но чтобы мир спасен был через Него». Христос пришел к грешникам, к тем, кто, кого избегали, к мытарям, блудницам, прокаженным. Он не искал удобных людей для своего служения. И мы не должны искать просто удобных людей и служить только им. Он жертвенно служил. Он отдавал себя всего ради спасения других людей. Его миссия была не осудить, а спасти. Он говорит прямо о грехе, но любит каждого человека. Иисус искал спасение для каждой души. Он видел целость каждой души. Вспомните историю Самарянки у колодца. Она описана в Евангелии от Иоанна, 4 глава. Иисус должен был пройти через Самарию не потому, что это короткий путь, а потому, что там была душа, которая жаждала истины. И нам важно ходить не короткими путями. И если есть душа, готовая нас выслушать, нужно постараться выделить время в своем графике и поехать с Библией в руках, делиться Евангелием, даже если это не близко, если это в другом городе или даже в стране. Когда у нас отпуск, вот кто ездит в отпуска, мы мобилизируем все усилия и едем. Тщательно собираем вещи, пакуем их в чемоданы, продумываем маршруты, где что мы хотим посетить, увидеть. А когда кто-то погибает от греха, ему нужно Евангелие, мы можем оставаться спокойными. Может, это родственник, может, это друг, старые знакомые. Может, это незнакомые люди. Но Бог зовет тебя уже туда не раз. И тебе нужно починиться под руку Божью и поехать или позвонить. Не обязательно вариант только ехать. Позвони. Иисус разговаривал с самарянкой, хотя она была отвергнута обществом. И мы должны учиться у него разговаривать с разными людьми с любым отвергнутым обществом человеком, зависимым человеком, странным человеком, другой национальности человеком. Мы очень можем быть только зациклены на своей национальности, а других не принимать. Ради чего? Ради спасения души. Иисус видел ее сердце и предложил ей воду живую. И, друзья, и нам есть что предложить. Вы знакомы со Христом в большинстве своем вы знакомы со Христом. Расскажите о Нем, расскажите Евангелие, расскажите свидетельство того, как Иисус изменил вашу жизнь, как вы были рабом греха, а сейчас вы дитё Божие, и грех не имеет власти над вами. Вы подчинили свою жизнь Христу. Расскажите о Святом Боге, о том, что нет праведного ни одного. И Христос умирал на кресте за грехи всех людей и покаешь в грехах и веру в его заместительную жертву на кресте, ты обретаешь спасение. И ты, будешь, и ты не будешь осужден Богом, но принят на небеса. За тебя заплачено. И твое благодарное сердце может еще принести много плода на этой земле. Сердце, наполненное Божьей любовью. Это широкое сердце, способное любить и не быть равнодушным. Иисус плакал о погибающих. Он не был равнодушным. Его сердце болело за тех, кто отверг его. Прочитаем с Луки, 19 глава, 41 стих. «И когда приблизился к городу, то, смотря на него, заплакал о нем». Иисус приблизился к Иерусалиму, священный город для иудеев, духовный центр Израиля и место, где находился храм. Смотрите, он скорбел о всем народе, он знал, что город отвергнет Его Мессию Спасителя. Иисус видел, что люди не понимают, кто к ним пришел вообще. Они духовно слепы. Они ожидали политического Мессия, но отвергли царя мира, Спасителя. И сказал, о, если бы и ты хотя всей Твой день узнал, что служит к миру Твоему, но это сокрыто ныне от глаз От Луки 19 глава 42 стих. Это сердце, которое любит, которое скорбит. И смотрите, несмотря на грехи людей. Он знал, что отвержение Бога приведет к трагедии. Знал, что через 40 лет Иерусалим будет разрушен римлянами. 43-44 стих. Ибо придут на тебя дни, когда враги твои обложат тебя окопами, окружат тебя, стеснят тебя отовсюду. И разорят тебя, побьют детей твоих к тебе, и не оставят тебе камня на камне за то, что ты не узнал времени посвящения твоего. Скорбит ли мое сердце о тех, кто еще не познал Христа? Это вопрос каждому из нас. Так же, как плакала о них Спаситель. И когда приблизился к городу, то смотря на него заплакал о него. Этот стих это окно в сердце Иисуса. Вот бывают, вспоминаю, ситуации, когда ты просто и так человеку рассказываешь Евангелие, и так, и с одной стороны подходишь, и с другой, и ты как бы пытаешься донести Ему мысль, что он в беде. Что, ну, зависимость какую-то имеет, например, очевидно, что, что еще несколько лет и это вообще просто может завершиться очень печально. Все. Мы приезжали к одной семье под Киевом, в село дудорков Дети на печке живут, грязные, матери нет, мать умерла. Отец пьет. И ему рассказываешь Евангелие, он стоит, у него дырка просто вот так вот на, всю ширину штанов. Ты ему благовествуешь, что скажешь Евангелие, все нормально у него. Сердце печалится. Ну, и есть очень много других ситуаций, когда ты понимаешь, что Человеку нужна Евангелие, нужен Иисус, и ты пытаешься ему донести это, и он не принимает это. Иисус, он скорбит о людях, духовно слепых людях, которые выбирают погибель. И миссия нашей церкви – делать Христа известным среди украинского народа в И сейчас наш народ э, до сих пор, как никогда, открыт Евангелием. Да, уже многие обжились в Нидерландах, многие нашли работы, притерлись жить с незнакомыми людьми на локациях. Уже нет такого испуга в глазах, как было поначалу. Люди приехали в незнакомую страну, искали любые возможности завязать отношения, шли в церковь активно вначале. Но пустота, друзья, в душе, она есть. И духовная слепота, она есть. И люди открыты, если ты искренне делаешь шаги навстречу к ним, если у тебя широкое сердце, готовое выслушать, вмещать, являть благодать в сердце Христа, они будут откликаться. Апостол Павел писал верующим в Коринфе, раскрывая тему служения и примирения с Богом. 2 Коринфянам, 5 глава, 20 стих. И потому мы, посланники Христовы, трудимся, и Бог понуждает вас через нас. От имени Христа мы просим вас, примиритесь с Богом. Бог дал своим людям слово примирения. Иначе говоря, Он доверил великую честь идти и всюду всем людям проповедовать эту славную весть примирения. Не ангелам Он доверил, он доверил такое священное дело нам, часто жалким и немощным людям. Людям, которые столько раз обещали и не исполняли. Немощь, которых проявляется по сотни раз в день. Это мы с вами. На нас может погода влиять, будем ли мы на служении, планы наши влиять могут и так далее. А. Но если ты христианин, Бог хочет использовать тебя в своей миссии для других таких же немощных людей, какую весть мы должны нести людям? Бог сделал Христа для нас жертвой за грех. Христа, не знавшего греха, чтобы в нем мы сделали праведными пред Богом. Он предупреждает, что откладывать отклик на Божий призыв опасно. Есть время благоприятное, и оно сейчас. 2 Коринфянам 6 глава 2 стих. «Я услышал тебя, и в день спасения помог тебе. Вот теперь время благоприятное. Вот теперь день спасения. Не завтра, не позже, никогда я разберусь со своими делами, а сейчас. Откладывать Божий призыв опасно. И мы должны говорить людям правду, с которой мы встречаемся. Возможность прибериться с Богом дана сегодня, и никто не знает, будет ли завтра. Спасение доступно, но оно недоступно вечно. Всем последователям Христа дано великое поручение от Господа. Матфея, 28 глава, 18, 20 стих. И приблизившись Иисус, сказал им: да нам не всякая власть на небе и на земле. Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа. Учая их соблюдать все, что Я повелел вам. И сея с вами во все дни до окончания века. Аминь. Матфей описывает призыв Христа. Но я хочу напомнить вам, как сам он отозвался ранее на призыв. Мы прочитаем от Луки, 5 глава, 27-28 стих. «После всего Иисус вышел и увидел мытаря именем Леи, Матфея, сидящего у сбора пошлин, и говорит ему, следуй за мной. И он оставил все, встал и последовал за ним. Богу нравится такая решимость. Мытор не начинает торговаться с Иисусом, не предлагает ему какие-то варианты, как мудрее нужно призвать. Он оставляет все и идет за Христом. Такой радикализм видим в этих стихах. Представьте такую ситуацию. Мы живем в Нидерландах. Премьер-министр Нидерландов вам звонит и приглашает завтра, допустим, говорит, Тамара, приезжайте, я хочу с вами поговорить. А у вас планы какие-то были на завтра? Я уверен, что каждый из, из нас, и Тамара тоже поменяла бы свои планы, чтобы приехать, узнать, что он хочет от меня, что он хочет мне сказать, что, что за встреча будет. То есть мы не пропустили бы эту встречу. В случае с Матфеем, чем ты будешь вообще, Матфей, заниматься? Вот чем ты будешь заниматься? Неизвестно, да? Я буду, буду, я буду следовать за Христом. А как же работа? Как же обучение? Как культура, язык, планы личные? Не знаю. Я иду за Христом. Не знаю. И смысл христианской жизни – это идти за Христом желая проявить ему любовь. Как в этих обстоятельствах я могу что-то сделать? И Леви он сообразил, воззвятый стих, и сделал для него Левий в доме своем большое угощение. И там было множество мытарей и других, которые возлежали с ним. Что Христу будет приятно? Если не спасенные люди смогут услышать Божье Слово узнать Евангелие. И поэтому Леви их приглашает. Я не сборщик подати, в первую очередь. Я последователь Христа. Бог меняет его идентичность. Моя миссия – идти к людям, которые не знают его. Моя миссия, миссия Христа продолжается через церковь. Миссионерское сердце Иисуса должно быть сердцем нашим. Если я человек с миссией, то я прежде всего сосредоточен на спасении людей, на, не на решении своих проблем, которых все время каждый день приносит очень много. Важно смотреть, где я могу соприкоснуться с людьми и рассказать им о Боге. У нас есть возможность угодить уходить Христу. Можно сильно переживать за работу, за знание языка, жилье и другие вещи. Это может забирать все наши силы. Иногда даже верующие люди могут наши силы забирать. Ну, мы можем о какой-то доктрине спорить там, неделями. И ты растратишь всего себя вместо того, чтобы благовествовать неспасенным людям. Но я уверен, что Бог позаботится в разных сферах жизни, если ты будешь верен Ему. Если я человек с миссией, я буду прежде всего сосредоточен на созидании Церкви. Мои мысли, мои цели, мои желания будут сосредоточены на угождении Богу, а не на борьбе за возвращение своего комфорта, как это было, может быть, в Украине. Друзья, наш Бог, он миссионер, друг мытарей и грешников, кушает с ними, идет к ним. Важно, чтобы мы всегда помнили о своей детичности и жили соответственно с ним. Он дал нам Духа Святого, чтобы мы были Его свидетелями. Деяние 1 глава 8 стих. Но вы примите силу, которая сойдет на вас, Дух Святый, и будете мне свидетелями в Иерусалиме и во всей Иудее, и Самарии, и даже до края земли. То есть даже когда совершенно кажется, что нет силы, Бог дает эти силы, силы обновляются каждый день. Если мы храним свое сердце от греха, если мы читаем Слово Божие, вникаем в него, если мы молимся, имеем живое общение с Богом, если мы имеем общение с братьями и сестрами, мы в церкви, мы нигде там нет тела. То есть Дух Святой он будет наполнять, он будет давать силы исполнять великое поручение. Каждый на своем уровне. Это не обязательно надо идти проповедовать по улицам или уехать на миссию сейчас куда-то. Теплый разговор на локации за кружкой чая. Кому-то тяжело, спрашиваешь, как дела. С любой темы можно выйти на Евангелие. Кто не знает, как это делать, подойдите ко мне, я вам скажу. С любой темы можно выйти на Евангелие. Человек говорит, допустим, я очень уставший, очень уставший. Я сильно очень тружусь постоянно и прихожу домой, у меня не остается совершенно времени. И потом опять будильник, и я опять на работу и я постоянно. И ты можешь с этой темы сказать, я тоже часто уставший. И Я не могу отдохнуть, как и ты, я тебя понимаю. Но я могу отдыхать во Христе. Я открываю слово Божье, я читаю, я молюсь. Ну, если вы на самом деле так отдыхаете, я не говорю, что вам просто говорить правильные слова. Обратите внимание, подумайте, кто вокруг вас еще не знает Христа? Такие люди точно есть. Готов ли ты быть Божьим оружием, Божьим инструментом, Его руками и голосом взаимодействия с этим человеком? Иисус совершенный миссионер. Он пришел к нам, искал нас, страдал ради нас, умер за нас и воскрес, чтобы мы имели жизнь. И пусть его сердце станет твоим сердцем. Пусть миссия Иисуса станет твоей миссией. Давайте помолимся.